Мы поехали в поход. Всем привет, это видеоблог. Давид, расскажи, куда мы пошли? Поход. Что будем там делать мы? Жарить сосиски. А это что у тебя? Маршмеллоу. Маршмеллоу. Да. Что мы взяли с собой? Ну-ка, Мирка, расскажи. Я забыл. Кетчуп у нас мы взяли. Еще что? Соль взяли. Самое главное, что мы взяли. Напиток. А сосиски? Сосиски и маршмеллоу. Блин, так хочется уже маршмеллоу? Ой, вообще какая красота. О земле надо тоже заботиться. Потому что нашу землю создал Бог. И нас еще создал Бог. Кто тебе так рассказал? Да Бог у нас создал. Да, Давид? Он тебе и рассказал? Нет. А кто? Давид мне только сказал, что Бог нас только создал. А я маме говорю: мама, а кто создал землю? Мама сказала: Бог. Не надо умирать. А я сплю. Она мне говорит: будильник поставь. Она говорит: А для маршмеллоу там, если что, в упаковке есть еще вот такие палочки. 5 штук. Да. 1 или 2 минуты до появления золотистой корочки. Молодец. А это у кого шалаш был? Не знаю. Чуваш шалаш? ну давай расскажи что-нибудь. Да, а потом две, тогда толсто. Давай рассказывай. Давид там было, нашел шалаш. Ой, какой вкусный хлебушек. Еще я была, нашел там 2 палки, чтобы костер зажечь. Еще а теперь Давид тоже. Что ты? Выездной, что ли, что? Дай пожарю. Дай пожарю. Дай пожарю. Бегом. Сладкая кофе. Вот сюда делаю. Какой Центр. Китай был четко. Вот так вот. Вот центр. Потому что там жара больше. Да блин, я боюсь. Кого? Да вдруг у меня упадет. Не упадет. Покажи свою сосиску. Вкусно? Федя. Вкусно? На меня хоть посмотри. Четкая, да? Давай. Четко. Ну, реально четко. Петя на место сворвала. Там у него просто что-то очень хорошо пошло. Угу. Вкусно? Очень. На сколько баллов из 10? 100. А ты 5 сколько поставишь? Вкусно? Куда пошел? Стой! Вкусно? Да. Иди. Видишь, все еще жарят. Забудешь ради Грузии, все.
будешь кукурузить, да? Когда будешь, как говорится, кукурузить. Что ты меня еще подбиваешь? Кто картоху будет? Я не буду. Что тебя взрывается? И я не буду. Ну и ладно. Я уже обожаю. Помойте сосиски. Да не видно тебя. Сколько не видно. Сколько она? 3 метра где-то, да? Ну, 3 метра, да. Как ваши впечатления от похода? Хорошо. Хорошо. Ну все, в принципе, что еще сказать. Ну вот.